Sziasztok! Újra itt vagyok. Akkor folytassuk a negyedik résszel. Last Light-ot. Kéne egy kis lámpát. Jó nagy esés után haladjunk. Tovább. Ja, nem kell. Levesszük. Na. Ó, ja, hát nincsen. Az jó. Ilyen jó sok muníció van. Betonvas az van. Na, átmentünk a betonvason, az jó. Na. Kicsit több lőszert is adhatnátok. Haladjunk akkor. Anna. Ez Annának a hangja, szerintem. Если заразиться, ей хана, а дохлой ей грош цена. И что с ней делать? Запретельно. И глаз с нее не спускай. Отвечаешь головой. Когда закончим, я ее заберу. Но. Я не знаю, где фейбер, если это твой лёни. Чек нинч. Чузли. Но. Na, kis patkányok. De что ж вы творите? Простых людей убиваете? Коммунисты называете? Палачи! Мы выполняем приказ руководства Красной линии не допустить распространения эпидемии. А вы все заражены. Вот-вот. И прекращая ваше мучение, мы как раз спасаем простых людей всего остального метро. Ну что? Как? У нас же даже температуры! Даже температура! На кочек гетик, бэтмэк. Курва няток, от на майдадок я нек так осем. Ёлки-палки, ты чего в упор уже попасть не можешь? Притомился? Ну да, Кароль, нам тут там лёни. Да ладно тебе, сам подохнет. Какой сам подохнет? Сейчас Летёха придёт, он тебя рядом с ними положит. Давай, качай его! Адокинек так. Чёрт, сапог изговнял. Вот же не везёт. Да что уж теперь. Ладно, вернёмся, как волка зовёт. Бэтмэк. Ну, тогда пошли, что ли? Знаешь, давай лучше закурим пока. Руки дрожат. Да и на разгрузку сейчас совсем не вмоготу. А так, может, и без нас справиться. Ну давай, раз такое... Ас. Противник! Курва, няток от кочегок. Он там и кинирлок титакат. Gyökerek lesznek. Hú, mennyi hullap az meg.
Да где мама сейчас дома с базных? Hú, de jó kis. Kurva anyátokat, rohadt köcsögök. Na, erre nem megyünk, akkor erre megyünk tovább. Ki kell szabadítani Anát. Köcsögök. Adok én nektek buzik. Gyere csak, dugd ki a fejed. Na hol a fejed, gyökér? Úgy, még egyet. Hús. Gyere csak, szép ügyfej belőleg. Téged is, hoppá. Téged is, hopp, szabasz, még egyet, még egy. Aha. Szabasz, köcsög. Kurva anyátokat. Az is kell. 5 percre való gázmaszkunk van, jó? Menjünk, oké. Oké. Egy doboz le van zárva. Na, semmi. Viska, hogy semmi nincsen, hogy sincs semmi.
Hova dugtátok el a lábba? Zárva. Menjünk tovább. Jó, gondoltam. Hülye fejem, mert megint nem figyeltem oda. Kurva szállat már. Na jó. Ez nem is volt semmi, bazd meg. Vagy én nem veszek észre valamit megint. Itt azért volt. Jó. Na, menjünk. Ez jó volt, csak azt nem értem, hogy miért nem tudom, fejbe lövöm hányszor, bazd meg, akkor miért nem esik össze, vagy valami, bazd meg. Most innent kell menni megint, ó, bazd meg. Ez baromi jó. Újra kell kezdeni megint, bazd meg. Ez a halálom. Büdös picsánk, nem tud megjegyezni már. Szedegessek össze megint mindent.
Will ich mich fördern? Kell. Gázmaszk az mindig kell. С недосыпой не такое. Ну, не могло же мне так почувствовать. Ах ты, гад! Ну, гад! Можешь плен не брать! Thank you.
Сейчас, сейчас. Проходит по плану и будет завершена в течение часа. Ну что ж, эксперимент прошел успешно. Надо доложить генералу корпусу. Сделаешь? Так точно. Потерь! Опасно!
На. Ez baromi, hogy mindenhol csak itt ég a tűz. Hopp, de jó, gondoltam, hoppá. Szakadjál-e, gondoltam. Elég halkan. Sörös üveget azt hallod. Hol a kurva nyelv? Szevasz. Ennyi volt? Ilyen sokan voltatok, gyerekek? Ennyire ne erőltessétek meg magatokat. De úgy itt átnek a vasbetonon. De nem baj. Hol vagy már? Anna. Nagyon messze vagy, sok mindent kell kiírni miattad. Ahhoz képest nyulacskázott egyfolytában eddig. Persze most már nem vagyok a nyulacskája. Jaj. Semmi. Akkor kizárásos alapon. Erre. Nem? Hát erre nem. A Zsák utca itten. Haver. Akkor. Oké. Gyere már! Gyere már! Na? Na végre! Adjatok meg új gázállarcot, bazd meg! Na. Детали головоломки сходятся, выстраиваясь в картину. Кошмарную и невероятную. Я рассказываю об этом другим, но сам не могу в это поверить. Красные заразили Октябрьскую. Мирную станцию, жители которой ни о чем не подозревали, неизвестным страшным вирусом. А потом... Их ликвидаторы вошли туда под предлогом спасения станции от эпидемии и методично уничтожили всех, до кого сумели добраться. Женщин, детей, стариков. Якобы для того, чтобы избежать распространения инфекции. И если все это правда, то и я, и Аня могли заразиться. Нас спасли, но мы не знаем, выживем мы или нет. Меглатюк. У меня такое предчувствие, что скоро все кончится. Эта война, нам ее не пережить. Никому. Это так жутко. Вдруг чувствуешь, что ты одна во всем мире. Вокруг нет ничего, пустота, холод, кладбище. И твоя жизнь просто искра от костра. Вылетела и через секунду погасла. И ничего не останется. Хочется почувствовать. Почувствовать себя живой. Но, начался-то полу. Вот реку. Прикоснись.
прикоснись ко мне. Да. Ну, она будет нюлачка. Mondám, szívverés. Na? Ну что ж, никаких симптомов не проявилось. Поздравляю вас, молодые люди. А, мы-то чаву. Вы, Артём, можете идти, а вот с вашим Аня ранением мы еще не закончили. Так что задержитесь на пару дней. Возьми вам. Слава Богу. Ну что же вы? Идите, ну, идите. Мирова. Иди, Артём. Как только меня починят, я сразу тебя найду. Даже соскучиться не успеешь. Окей. Иди сюда, доченька. На, вот так. Теркеп. Не смотри. Что там, папа? Что? Ничего. Кого повезли? Не видно тебя. Все хорошо, все хорошо. Да разве поймешь? Вроде из восьмого. Ладно, кыгей чали. Точно из восьмого. Семецкий это, Юрка. Egyik egy se lehet kinyitni, akkor menjünk tovább. Bele, van ám ide. Kemény. Что делать, что делать? Палаты здоровы нельзя. Идите через лабораторию. Йо, окей. Перчатки и маску я вам больше не напоминаю. Да, да, это я знаю. Очень хорошо. Okay. Дальше измерение температуры каждый час. Проба крови каждые 3 часа. При выходе любых показателей за среднее значение, если меня нет рядом, немедленно вызывайте. Не стойте здесь, опасно. Вот мой тефугот собаёт, не начинаю качем. Вы смогли выделить возбудительство? И да, и нет. Это какой-то штамм вируса лихорадки Эбола. Давай пройдем. Но культивировать его нет. Маскамей. Он уже практически утратил вероятность. Действительно. Доктор, вы же знаете, я не медик. Поясните. Прошу прощения, полковник. Факты таковы. Первые два дня смертность составила 95%. На третьи 25%. Сегодня новых зараженных лишь двое. И у них болезнь протекает в легкой форме. Прогноз благоприятный. Как вы понимаете, в Москве этот вирус в естественных условиях не встречается, а в исконной среде обитания он способен убивать гораздо дольше. Так что это все значит? Это не простой вирус, а боевой. Измененный таким образом, чтобы в короткое время после заражения местности вызывать максимальную смертность населения, а затем становиться безвредным. Проклятие! Откуда же он взялся? Еще до войны я слышал о разработках нового поколения бактериологического оружия. Именно на основе этого возбудителя. Но вот откуда ему взяться сейчас? Через столько лет? Да, дела. Оружие. На всякий случай дам указание опросить сталкеров. Вдруг кто-то из них что-то притащил из прошлого. Ну, они то ладно. Jó van a integes, jövök ma. Jó, meg jó. Na ma megint? Mi a fasz van, bazd meg?
Mi van? Проходите, проходите, здесь нельзя. Jó, hát nincs fegyverem, bazdmeg, hát. Egyelőre csak térkép van nálam. Itt vagyok, hello. Rád, очень рад, Артём, что вы с Анной не заразились. Нам опять сказочно повезло. Впрочем, возможно, это судьба. Наверное, этот темный и впрямь последний. Мы обязаны спасти хоть его. Идем. Ну поймите, мне обязательно нужно вернуться. Обязательно. Там инсулин. Она же не выживет без него. Купите еще. Нельзя туда. Как же мы купим, если все там осталось? За него же газ заберет. Беженцам повезло, что здесь оказались рейнджеры Томилина. Люди Корбута явно не ожидали пулеметного огня. Ай, олень ты мой. Защитить станцию ганзейцы сами не смогли. Но госпиталь для беженцев организовали. Возможно, это хоть как-то облегчит их участь. Ну? Не можем. Начальник запретил до выяснения. Вот наш человек. Вот этого пропустить. На него есть разрешение. Варя. Ты ничего не ищите, Федвер. Товар весь остался. Jó, van, akkor menjünk. Nem kapok fegyvert. Ja, ott, talán ott kapok fegyvert. Vagy lőszert. Azt. Jó van, öcsém. Megyek is. Még jó. Oké. Места у тебя мало. Лучшая картечь делается в Ганзе. Подходи, подходи. Такого и у вас. Я бы продал, в Спарте нет. Ты не унесешь больше. Самый выгодный патрон. Да не стесняйся, подходи. Как для тебя, я еще и скидку сделаю. Нахуй я думаю. Отборные шарики недорого. Выгодная покупка. Покупай, покупай. Окупятся еще как. Места у тебя мало. Саня, ладюк. Ножи – выгодное оружие, можно использовать много раз. А сам отдюка. А, хедет эладунк, йо, окей. Мины отлично перекрывают торговые пути конкурентов. Отличный патрон, мощный, очень выгодно получается. Покупай смело, дешевле не найдешь. Я бы продал, да ты не унесешь больше. Не влезет столько. Но. Места у тебя мало. Йо, ничего, Маш. Приходи еще в бой, пошли. Ну что до нас, что до беженцев этих, дело ну, никакого. Куменинг товар. И я не пойму, в чем. Давай, извини, откел. Есть ножи метательные, недорого. Чок фейвер вам. Куменинг товар. Есть зажигалки, лучшие средства от конкурентов. Йо. Удачной торговли. Куменинг товар. Обрати внимание, Артём, какие средства Ганза бросила на организацию карантина. А ведь деньги они считать умеют. Внимание на платформе! Видно, хотят добыть лишний козырь для переговоров. Ну мы за ним. Минула за ним. Удачи в тоннеле, Грейнджер! Уй, обдаватыш. Случившееся могло бы изменить наши жизни. Но для нас существует лишь одно время. Настоящее. И лишь одно место. Метро. И наш долг — спасти его любой ценой. Нам надо спешить. Мне догонять Черного. Ане — сообщить отцу о том, что творят Корбут с Москвиным. Все остальное — непозволительная сейчас роскошь. Но холодюн какой. У нас на выход! Открывай! В полисе начинается мирная конференция. Соберутся лидеры Ганзы, Красной линии, Рейха. Но я слишком хорошо знаю человека, Артём. Все бесполезно. Войны не избежать. Если не случится чудо.
Но, менюнг. Проходите. Нема щук. Так, двигаясь по тоннелю, поезд с черным мы уже не догоним. Но есть один вариант. Мы покидаем станцию. Вот пропуск. На юдо, софекет и тэфу, так. Нет, открой межлинейный тоннель. Межлинейник? Но там же тупик. Нам боят, но думая. Тупик? Нет, это путь. Путь к судьбе, к будущему. Открывай. Да что же она ломается-то постоянно? А на замену-то ничего и нет. Идем, Артем. Парень, проходи. Не положено дверь держать открытой, проходи. Аккуратней там, с генераторами. Никакой это не тупик, Артем. Просто случайный человек моментально заблудится в этих тоннелях, а еще больше в самом себе. И сгинет без следа, как это случалось не раз. Но мы здесь не случайно. Нас ведет судьба. Ничего себе. Что мору войдет на меню. Все думают, что метро — это просто туннели, станции. Дело наших рук. Безжизненная и бездушная конструкция. Но есть в метро особое место. Там мало кто бывал, и почти никто не вернулся. Его называют рекой судьбы. Потому что оно может переломить судьбу, смыть тину прошлого и открыть новое будущее. Чуть бессвязь, мы тут не блядь, там будем их метро говорить. Gyere már. Megfogod, vagy nekem kell? Если в реку судьбы вступит человек, всей душой желающий получить этот шанс, река вынесет его в место и время, где можно изменить все. Сока дума, гере. Помни, главное найти черного. Это единственное, что надо просить у реки. Метро — живое существо, дышащее, туда, обладающее душой и мыслящее. Да. Холодюнг. Mi nem megy a izé? Ha, ez jó. Ja, hát le kéne. Te hülye vagy, barom. Még jó, hogy nem lőttük le. Na. Na várjál, én itt azért körülnézek. Mielőtt elmész, mondtam én, hogy körülnézek. Új fejed. És jó, hát sok minden nem volt. Jövök már, jövök már. Ah, jó, kis hangocskák már megjöttek. Na, menjünk. Тут надо быть настороже. Mindenhol óvatosnak kellene, nem csak erre felé. Глухое место. Megyünk. Hoppa. Hoppa. Ja, hát ez... Jó, sokat látok.
Szerintem inkább megyek az éjjel látóba. Az az jobban látok vele. Hú, de rozog a helyen, megyünk megint. Там. Слышишь? Приготовься! Na, vagy tök még, hogy mehetünk tovább. Fölösleges lőszer pazarlás. A kurva anyádat. Hát de dögülj már meg, bazd meg. Ты кинирия. Зверьё и пустота. Пойдём дальше. Да варя, хат не будь вонос. А körülkö nézni, hát. Össze kell szedni a dolgokat. Kisebben lobba futkározzunk. Jövök ma, jövök ma. Попробуй сжечь паутину. Хорошо. Афина. Там за паутиной что-то есть. Занимательно. Знак. Решетка прогнила, да и приварена наспех. Бегите. Артем, помоги. Hát segíteni jövök. Na. Артём, жги паутину дальше. Смотри, вода. Мы почти пришли. Где-то недалеко. Hoppa, ez a hang nem jó. Hoppa, ennyi volt. Вокруг смыкается тьма. Главное не потеряться в ней. Теперь не спеши и ничему не удивляйся. Ennyi volt az éjjel, látom, az kurva jó. Furcsa egy hely, az hát. Főleg még vízből kijön mindjárt valaki. Na! Mi ez? Matrix, bazd meg! Csörög a telefon, beszarok komolyan. Azt hittem, hogy a Matrixba kerültem. Na, vegyük már föl. Halló! Éj, hát anya! Na. Тут нельзя долго оставаться. Hát я ее путаю. Это она, река судьбы. Великая, иногда выглядит жалко. Эй, мой.
надо войти в воду. Разберем ее. Входя в воду, думай о том, что ты должен изменить в своей судьбе. Думай о черном. Не бойся, сюда тебя привел не я, а сама судьба. Ну, дай вам. Дальше! Иди дальше! Думай о черном, и река вынесет тебя к нему. Это жакуца. Нема. Нема. На. Ez jó volt. Hoppá. Na, visszakerültünk a izére. Jó vagy, öcsém? Узнаешь? Это башня. Hát я ismerős, csak kicsit fura. А там внизу городище черных. Тот миг, когда ты послал на них ракеты. Смотри, это ты сам. Az jó. Река может очистить тебя от груза ошибок. Переломи свою судьбу. Ты сможешь. Верши свою судьбу своими руками. Это их город, их дом. Все, что от него осталось. Йогат. Паранчба так он, ну. Это он. Черный. За ним. Быстрее! Hát gyorsabban, hát. De akkor miért nem mész utána? Только бы его не потерять. Тупик. Это здесь ты его почти догнал? Попробуй еще раз, Артем. Черный! Он все еще в цирке уродов. На поезде. Смотри! За ним, скорей! Впереди! Скорей, вперед! Hoppa. Hoppa. Hát most igen vagy nem. Ez jó volt. De jó. Nem tudok mit csinálni. Na gyere ide, kis öreg. Hun vagyok, hun vagyok. Дьявол, я и забыл, что эта река не только мистическая сущность. Опять горит. Кажется, мы снова в обычном мире. Когда мы выходили из реки, черный был совсем рядом. Думаю, он и сейчас где-то недалеко. Persze, megint nem a valóság volt, úgyhogy... Vagy nem tudom. Но
Но поезд явно где-то здесь. Хивых, но. И поможет нам лишь чудо, Артем. Помни, что я рассказал тебе про Черного. Наша судьба спасти его. И может он спасет всех нас. Ну, мы его. Азt hittem, hogy elromlott a csotrogány. Я не верил ему. В такое нельзя поверить. Но хам не обманул меня. Эта странная река вернула меня в прошлое. В миг, когда я послал сигнал и уничтожил всех Черных. А потом вышвырнула меня в место, где я могу найти единственного живого из них. Беспомощного и безобидного детеныша. Хан назвал его последним ангелом. Ну, наник. Поезд должен быть где-то рядом. Я это чувствую. Ты слышишь? Холлум, ха. Mindjárt ránk esik. Kapaszkodok. Most. Még kettő, hol? Hol a paszkomban? Ja, ott van. Hát jó, hát. Jó, van, lövök, lövöm, de hát... Tűtsed már meg, bazd meg! Hát jó, hát... Mozgás, jó. Jó, megvan. Na, nyomassad, menjél már. Hoppá, úgy. Na végre. Fegyvert elő. A kurva anyád pont, amikor tőttök, bazd meg. A rohadt kurva anyád, bazd meg. Megint. Anyában. Ja, nincs több töltény, az jó. Ebben se sok van, bazd meg.
nincs hűt újra tölteni, öcsém. Anyád! A kurva anyádat, bazd meg. Na most még... Ja, azt hittem, hogy izé van. Szia! Szia, öcsi! Meg vagy? Nem bántalak. Oké. Okay. Oké. Okay. Itt még gyerek voltam? Vagy mi van? Gyere! Jövök. Na, egy kis mozi. Komoly, én meg kinyírtam őket, de jó? Mama! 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 Артём, мальчик мой, какой ты большой стал. Мама, мне страшно! Не бойся. Ничего не бойся, мой милый. Мам, не уходи! Камень. Я совсем один. Теперь ты не один. Теперь ты первый. Мы помнили тебя и ждали. Мы могли помнить мысли всех наших. А ты всех убил. Теперь я один. Vigyázni kell rá. Конечно, я не смог убить его. И пока я сам жив, пока бьется мое сердце, я буду его защищать. Хан говорит, мы как-то сможем использовать его, чтобы остановить войну. Да, он способен творить чудеса, но я не хочу его использовать. Его война. Не хочу с камень вот так, мать. На его дом, на его семью. Ну, mindegy. Az első részben volt. Na, menjünk. Hol van Khan? Khan, hol vagy? Kéne egy kis segítség, öcsém. Вверх. Воздух. Вверх. Чёрный. Вверх. Тут хорошо. Вокруг сияние. Внизу трудно дышать. Плохо жить. Ты меня отпускаешь? Ты меняешься. На голову. Я буду идти там, где сияние. Но рядом с тобой. А там что было ты, зачем? Anyád!
Я помогу видеть. Матю. Az rendben van, hogy segítesz, csak éppen nem tudok, nincs mit lőni már. Valami kis lőszeres raktár lehetne, mert nagyon sovány, ami van. Ты и другие люди сильные. Вы можете убить всех. Я пойду с тобой. Ты знаешь, нужное мне. Пока не могу понять. Что-то важное. De most merre megyünk? De erre hiába megyek. Erre nem tudok menni. Kénytelen vagyok erre menni. Jó. Здесь много голодных. Считают тебя пищей. Itt vagyok már. Вы все носите вещи. Я тоже хочу, как ты. Na, hova lett egy kis öcsém megint? Na, várj! Merre? Gondolom erre. Ja, semmit se lát. Jó, tök minden, hogy nincs lámpa. Meg éjjel látó. De most van, jó. Meg kell tőteni a pistákat. És akkor most merre? Ja, ott a lépcső főfelé. Kicsit körül kéne nézzek. Jó. Itt nincs semmi. Mégis.
Úgysem Eddi. Akkor arra felé kell menni. Na, erre. Nem látok semmit. Hoppá! De jó, hogy leestem. Ja. Nem má! Téged nem szeretlek nagyon. Смотри, я как ты. С вещами. De jó, meg van csinálva ez a rész is. Tetszik. Bőrünkbe semmi. Nem, menj már innen te. De anyád az. Kurva anyád az, bazdmeg. Jó van. Bele a rádió. Jó van, te is még gyere rám. Úgy van. Jó van. Vigyázz! Vigyázzak, hát. Na de merre most? És akkor most merre megyünk? Beszarok meg itt ezekbe a köcsögökbe beledobni. Ezért fogy el a izé. Patróna. De jó, gondoltam, hogy beleesek, nem figyelek oda egyszer. Na most merre? Hát de megint visszaesik. Jó van. Gyere már ki, jó? Tudom, és ilyenkor meghalok, jó? Oké. A kicsitom lelőni. Gondoltam. Igen. Hát de azt mondja, ugyanott beleesek, komolyan. Ennyire hülye ne legyél, mert ugyanott beesel, bazd meg. És akkor itt van valahol a köcsök, bazd meg. A jó kurva anyádat. Kurva anyádat! Menj már a gecibe innen, te köcsönben! Na itt a következő! Nem
tudom megtölteni, bassz, meg mindjárt meghalok megint. Fejbe lövöm, bassz meg, és semmi. A jó kurva anyádat asszad, bassz meg. Hogy rohadjál ketté, bassz meg. És merre kell menni megint már? Merre kell menni? Erre? Ваши дома? Какие высокие. Вы сделали город? Какой огромный. А почему теперь ваши внизу? Почему так мало? Вы убили всех. Своих. Странно. Глупо. Зло. Hát igen, az. Fényes, most is ez van valóságban is. Úgyхоть Какие бы планы относительно него я ни строил, маленький черный повсюду следует за мной. Будто я никогда не хотел его смерти. Будто нас связала судьба. Пора идти. Ты не видишь их, да? Вы не умеете видеть? Красные, злые. Kis fegyvert össze kéne szedni. Nem kell vissza a másik. Hova raktam a másik fegyvert? Az kell az a sörétes, az kell vissza. Az kell mindenképpen. De jó. Nem áll, hát mennyit lőjek már beléd, komolyan. Kurva anyádat, bazdmeg, komolyan nem hiszem el. Thank you.
это. Крылатые, красные, сильные. Здесь это самый сильный щек. Смотри, их много. Sokan látom. De komolyan lövöm a fejét, és nem. Ezt tudtam, hogy lövöm a fejét, öcsém, és semmi. Nem sok cuflám van. Nem sok cucc van. De jó, de örülök nektek. Na, elmenekültök, hogy a franc? Na, jön már vissza. Gyere csak. Hoppá, itt valami van. Mi történt? Milyen cserét lett ki, te hülye? Én fegyvert akartam újra tölteni, de teljesen mindegy. Én is hát... Na, ma megint hol vagytok? Aha. Na, föl kell még valamelyik őtök? Hol vagy, köcsög? Hallom, hogy morogsz, nem látlak.
засада. Ой-ой. Hát és akkor merre tovább? Hoppa, létre, hoppa. Komolyan a mit szeme. Megint ott van a köcsög, ott is egy.
Но, нема щук. Anyádat, te köcsög, bazd meg, gondot, rohagy meg! A kurva anyádat! Elcsalom, csalj se! Nem tudok fölállni, hogy lelőjem ezt a gyökeret. Крылатые очень быстрые. Устал. Но я работаю. Nem áll. Úgy jó. Úgy semmi. Menjünk tovább. Oké, erre. Semmi. Иногда вижу дверь. Тебя зовут из-за двери. Почему? Jótól kérdezed, szép gyerek. Szép öcsém, jótól kérdezed. Na jó, menjünk. Megint bég egy fejezet. Малыш не захотел уходить, что-то держит его рядом, пока не могу понять, что. Впрочем, я этому обстоятельству рад. Он помогает мне.